В эфире программа «Актуальное интервью». С вами Марфирина Алексеева. Здравствуйте. Республиканская больница номер 2 ежедневно принимает до 500 пациентов в день. И для врачей закрывать учреждение на ремонт – непозволительная роскошь. Поэтому его проводят поэтапно. Безусловно, проводятся масштабные работы и продолжается работа по обновлению медоборудования. Обо всем этом и не только мы сегодня поговорим. Гость у нас в студии Иван Иванов, главный врач Республиканской больницы номер 2 Центра экстренной медицинской помощи. Иван Сергеевич, здравствуйте. Здравствуйте. Расскажите, пожалуйста, о поэтапном обновлении, в каких отделениях проводится ремонт? Хочется сразу сказать, что больница действительно экстренная, и ремонт проводить какой-то масштабный с закрытием учреждения, отделений мы не можем. Поэтому, по сути, текущий ремонт у нас проводится постоянно. То есть не было дня, чтобы у нас где-то ремонт не происходил. Поэтому ремонт проводим в постоянном режиме. И вот из последних таких счастливых наших моментов это мы отремонтировали самую дальнюю, нашу самую большую эстакаду для приема пациентов. Она была в аварийном состоянии. Сегодня мы принимаем пациентов так, как это было раньше и задумано с самого начала, а не через маленькую эстакаду. Помимо прочего, из крупных мероприятий мы проводим капитальный ремонт операционных залов, то есть приводим их в полное соответствие согласно нормативам, скажем так, да, и в последующем с возможностью использовать эти операционные залы под разные виды хирургических отделений, для того, чтобы они были многопрофильными. И текущие ремонты наши, да, многие пациенты, если обращались в нашу больницу, не видели, что все общественные места первого этажа мы капитально отремонтировали, и еще планируем до конца года провести ремонт в тех зонах, где у нас пациенты ходят. И на следующий год у нас запланированы такие вот серьезные ремонты на втором-третьем этаже, и постепенно будем подниматься наверх до 5-го этажа. А что касается оборудования медицинского, какие новые такие оборудования были приобретены и дальнейшие планы? Вообще, я за обновление парка медицинского оборудования, я за внедрение новых видов оказания медицинской помощи. И каждый год у нас десятки операций внедряются, хирургический профиль по большей части. Конечно, за внедрением новым видом оказания медицинской помощи, конечно, идет медицинское оборудование. Потому что без современного медицинского оборудования сделать это просто невозможно. Поэтому парк медицинского оборудования мы постоянно обновляем, стараемся обновлять. Но в этом году у нас серьезная такая прибавка. Это касается не только медицинского оборудования, а в том числе и прочего медицинского оборудования, без которого мы не сможем работать, такие как стерилизационное отделение, даже утилизационное отделение, где-то был сюжет уже об этом. Мы купили в этом году 2 новых рентген-аппарата на 3 и 2 рабочих места. То есть у нас, что это значит для больных? В травмпункте у нас будет 2 рентгена. То есть моментов, когда рентген ломается в травмпункте, мы вынуждены пациентов направлять в главное здание, это очень неудобно, хоть недалеко находится, этого момента уже не будет. То есть всегда будет резервный рентген-аппарат. Второй рентген-аппарат у нас уже начинает работать в главном корпусе. Помимо прочего, это диагностическое оборудование, лапароскопическое оборудование, это оборудование стерилизационное, это оборудование, даже компьютерное оборудование, потому что сейчас все компьютеризировано уже, да, и системы все у нас уже электронные, медицинские информационные системы и так далее. То есть там порядка 60 видов различного оборудования, начиная от котла, образно говоря, да, который производит тепло для нашего здания, да, генерирует тепло, до очень дорогостоящих микроскопов различных и так далее. То есть там очень солидный перечень, и охватывает он практически все наши отделения. Я знаю, что летом этого года у вас открылись новые отделения. Расскажите о них подробнее. Да, мы к этому очень долго шли. У нас большое количество пациентов. Мы пытались как-то эту работу организовать, чтобы она была грамотная, понятная абсолютно. И самое главное, что те пациенты, которым была необходима реабилитация, сейчас они очень много говорят, да, категория пациентов у нас очень тяжелые. Хочется напомнить, что у нас ежедневно в отделении общей реанимации, а у нас их 4 реанимации, только в общей реанимации порядка 30 пациентов ежедневно находится. То есть все тяжелые пациенты республики, города Якутска, взрослые, они поступают именно к нам, и мы пытаемся с ними справляться, лечить их. Поэтому отделение ранней медицинской реабилитации, я говорю об отделении ранней медицинской реабилитации, оно направлено на раннюю реабилитацию пациентов, находящихся приоритетно в отделениях реанимации. Прежде всего, это региональный сосудистый центр, это пациенты с инфарктами и инсультами, там 100% охват происходит у нас. Охват отделения общей реанимации, там, где у нас большое количество пациентов. И уже дальше, скажем так, по остаткам сил, да, это отделение травматологии, ортопедии приоритетно, у нас идет хирургическое отделение.
Для того, чтобы... Понятно, что каждый пациент в той или иной мере нуждается в реабилитации, надо понять этот момент, но невозможно охватить необъятное, вот, поэтому мы сконцентрировали свои силы и создали вот это отделение для того, чтобы те пациенты, которым это вот жизненно необходимо, и результат лечения будет во многом зависеть от реабилитации, 100% ее получили. То есть вот это отделение мы создали, организовали его, у нас там есть заведующий, есть план работы у них определенный и так далее, и они эту работу у нас очень активно начали вести. Ну, можно привести пример, вот что это за такой диагноз, который вот больше зависит от реабилитации? Ну, если привести пример, например, регионального сосудистого центра, инсульты наши, инфаркты, взять инсультного пациента. Инсульт у него уже случился, например, он поступает там, по санитарной авиации, соответственно, лечебные мероприятия, которые направлены мы пытаемся уже минимизировать последствия этого инсульта. А, соответственно, те двигательные нарушения, которые вызываются у пациента, чем раньше начнется реабилитация, тем полнее она будет, тем лучше будет выход пациента из этой ситуации. Это не просто так, это изученные моменты, там есть куча литературы по поводу этого. И действительно, результат вот, выхода пациентов, он намного выше и лучше, качество жизни намного выше у пациента, который получил своевременную реабилитацию, и в сравнении с пациентом, который ее вообще не получал. Поэтому, конечно, вот эти пациенты, потом надо понимать, что реанимационный пациент — это лежачий пациент, как правило, да, у него, там, он не просто так реанимационный, то есть у него есть какие-то нарушения органные. Этими пациентами нужно заниматься, начиная от массажа, физиолечения, каких-то вертикализаций и так далее. То есть целый комплекс мероприятий проводится. И вот в СМИ выходила информация, что состоялась выписка пациента из другого региона с 75% поражением тела с ожогового центра. Вот немножко подробнее об этой ситуации. Это вообще вот такой случай, который, наверное, вот на территории Российской Федерации, ну не знаю, было ли выздоровление таких пациентов, честно говоря, кроме вот того, как у нас. И это не единый случай, это самый последний просто случай. Это пациент, его доставили нам в Санадыре. Вот, хочется отметить, что его привезли именно к нам, а не там, более крупный регион Дальнего Востока, такие как Владивосток или Хабаровск. 75% поражения, ну это практически все тело, вот, за исключением, может быть, головы. И степень поражения там тоже очень важна. У него была 2-я, 3-я степень. То есть у нас крайне только 4-я остается, когда уже обугливание происходит. Соответственно, когда кожи на человеке нету, он теряет жидкость, у него начинаются органные нарушения, почки останавливаются там, и так далее. Присоединяется инфекция, которая вот живет, в которой мы живем, защищены кожными покровами. Поэтому, конечно, лечить таких пациентов, закрывать рубцы, выхаживать, и тем более выписывать его, ну, здорового, образно говоря, да, конечно, чрезвычайно тяжело. Но вот хочу сказать, что по данным литературы, при степени процентном поражении более 65%, 2-3 степени, прогноз крайне неблагоприятный. То есть летальность там, ну, доходит практически до 100%. Здесь 75% поражений 2-3 степени, и этот пациент уже выписан. Понятно, что его ждет реабилитация, там какие-то рубцовые изменения будут, но он здоров, как бы он выписан, и при должном прохождении реабилитации, то, о чем мы сейчас с вами говорили, да, он будет вести полноценную абсолютно жизнь. И такие случаи у нас проходят. У нас был ребенок там несколько лет, пару лет назад, тоже с высоким поражением. Это говорит о высоком профессионализме. Это, если, когда мы говорим о эндемическом заболевании, таком как, например, отморожение, ввиду того, что мы находимся в Якутии, это понятно. Вот. А когда мы говорим о ожогах, это все-таки такая травма, она распространенная по всей Российской Федерации. Тем не менее, наш ожоговый центр, он высоко оценивается вот, и федеральными центрами, и нашими коллегами из Дальнего Востока, Сибири. И при проведении различных съездов и так далее, они очень высоко оценивают работу нашего ожогового центра и наших специалистов, самое главное, которые не просто лечат, а они постоянно внедряют что-то новое. И в том перечне оборудования, которое мы закупаем, там тоже они есть. И в плане ремонтов, о котором мы говорили, ожоговый центр тоже у нас стоял. То есть полностью откапиталили там и взрослое отделение, и реанимацию, и приемное. Все-таки сделали, да? Сделали, да. То есть в ожоговый центр сейчас заходить не стыдно. Ну вот, видимо, действительно так, раз с регионов России отправляют, да, с такими тяжелыми случаями. Возможно, какие-то интересные методики у нас были, есть. Вообще методик очень много. Касательно ожогового, я, конечно, не комбустиолог, да, могу где-то там приврать, но касательно и роста ткани. То есть закрыть 75% очень сложно, потому что ну, неоткуда кожу убрать, потому что он очень маленький. Поэтому, конечно, это антимикробная терапия, это специальные повязки, которые стимулируют рост кожных покровов. То есть вот эти все процессы,
по лекарственному обеспечению, по перевязочному обеспечению, по хирургическому обеспечению и знания и умения врача на месте этим всем пользоваться, да, вот она приводит к таким результатам. То есть задача минимизировать, ну, в данной ситуации мы спасли жизнь человека. Что касательно других травм термических, да, отморожений и так далее, там ведь тоже по-настоящему стараются максимально уменьшить уровень ампутации. Там, на руке каждый миллиметр, каждый сантиметр, там, на ноге то же самое. Для того, чтобы пациента все-таки, если ампутация неизбежна, чтобы период реабилитации, дальнейшего протезирования конечностей и так далее, он был более комфортный для больного, и он мог дальше полноценной жизнью жить. Поэтому, конечно, вот идеи врачей наших главных нештатных специалистов, наших кандидатов наук, которые у них возникают и которым они ко мне приходят, они у нас генераторы идей по-настоящему, я всегда поддерживаю и пытаемся мы найти различные способы для того, чтобы все-таки где-то закупить оборудование, где-то внедрить, где-то поменять и так далее. То есть эта работа, она не прекращается. Нет такого состояния, когда мы вроде бы все сделали и все идеально в больнице. Нет такого состояния. Нет по-настоящему. Нам кажется сегодня идеально, завтра уже не идеально. И учитывая нагрузку, которую ЦРБ на себе, республиканская больница на себе несет, конечно, здесь оно накладывается. Эта категория пациентов, я все время говорю о том, что Центр экстренной медицинской помощи сравнивать с плановой больницей, например, нельзя. Да, это разные абсолютно категории пациентов, это разный ритм работы. И несмотря на это, наши врачи еще успевают и наукой заниматься, и внедрением новым, и с предложениями подойти, и где-то объем работы увеличить. Даже вот мобильный хирургический центр, дополнительная работа, на которую они соглашаются выезжать. То есть вот эта неотстраненность от медицинского процесса, желание помогать людям, вот оно способствует тому, что мы все-таки не стоим на месте, а двигаемся вперед. И проверяющие наши научные медицинские исследовательские центры, которые регулярно приезжают, они очень высоко оценивают работу республиканской больницы. Ну и, конечно, о работе мобильного хирургического центра, уже прославленного. Где они сейчас находятся, какие операции проделывают? Сейчас они находятся у нас в Булунском районе. Вот они наконец-то улетели, были задержки с рейсами. Ну, понятно, это Арктика, да, есть определенные условия. Но в этом году мы уже достигли по количеству оперативных вмешательств, мы уже обогнали прошлый год. Если в прошлом году у нас было проведено порядка 600 с плюсом оперативных вмешательств за год, ну, был первый год, да, мы только начинали работать, то в этом году за 9 месяцев мы провели уже 651 операцию. До конца года мы планируем провести более 900 операций, 910 операций. Но хочется добавить еще, что помимо плановых операций, они провели еще большое количество экстренных операций по показаниям. Это порядка 39 экстренных операций. Были внедрены новые виды оказания медицинской помощи. Так у нас нейрохирурги стали выезжать для краниопластики. Это закрытие отверстий, произведенных вследствие оперативных вмешательств при травмах различных. То есть пациентам не надо было ехать в город Якутск. Операцию то сделали там на месте. Это эндопротезирование, это наши отоларингологи, которые просто бьют все рекорды по количеству операций. Это и ортопеды, то есть большое количество, порядка более 60 эндопротезирований тазобедренного сустава, по-моему, 66, если я не ошибаюсь, за 9 месяцев. Плюс в этом году мы впервые проводим эндопротезирование коленных суставов. Вот мы готовимся к этой операции, они, по-моему, будут в Горном у нас проходить. Там 2 операции будут у нас сделаны. Действительно, это очень масштабная и хорошая работа. Я сама с Булунского Луса и знаю, сколько стоит проезд, допустим, и поэтому очень хорошо, когда врачи приезжают. Скажите, какой район следующий? У нас в плане стоит Усть-Алданский район, Меган-Кангаласский, Амгинский и вот Горный. Ну, там еще не Нюргринский, еще и район есть до конца года, но вот ближайшие вот эти районы. Ну что ж, Иван Сергеевич, спасибо вам большое, что вы уделили время и ответили на наши вопросы. Спасибо. Это была программа «Актуальное интервью». До встречи в эфире.